Давайте откроем книгу «Деяния апостолов», 2 глава, 42 стих. Прочитаем. «И они постоянно пребывали в учении апостолов, в общении и преломлении хлеба и в молитвах». Аминь. Irmãos, é um texto, creio que até certo ponto, conhecido dos irmãos. Братья и сестры, это тот текст, я думаю, что он вам знаком. Que momento era esse aqui? И какое-то время было, которое описано. Havia acontecido ali algo extraordinário, com a conversão de milhares de pessoas. Было что-то очень необычное, то есть в то время каялись тысячи людей. 3.000 pessoas se converteram. 3000 покаялось. E a igreja, ela vivia ali o seu momento de muita alegria, muita operação do Senhor, muitos sinais. И церковь, она жила в то время, когда она была исполнена радостью, было очень много действия Божьего, много знамений. E esse texto que nós lemos fala um segredo deles naquele momento de crescimento, né, onde chegavam muitas pessoas de vários locais, de várias nacionalidades até, se И, convertendo ao Senhor. Então, o segredo deles ali naquele momento foi esse aqui. и то, что мы прочитали, это был как раз секрет церкви в то время, когда очень много людей каялось. Приходили люди, которые были из разных мест, люди разных национальностей, церковь очень сильно росла, и секрет церкви был как раз то, что мы прочитали. Eles perseveravam na doutrina dos apóstolos. Они пребывали в учении, в доктрине апостолов. E eles tinham recebido a doutrina diretamente do Senhor Jesus, И они получили доктрину напрямую от Господа Иисуса. que foi o maior doutrinador da igreja. И он был самым великим учителем церкви. Alguns falam Paulo foi o maior doutrinador. Paulo foi o maior doutrinador depois de Jesus. Кто-то говорит, Primeiramente, o Senhor Jesus foi o maior doutrinador. кто-то говорит, что Павел, он самый большой учитель, самый великий учитель в церкви, но Иисус был самым великим, а Павел уже после Иисуса. E, e ele estabeleceu uma doutrina nova, um novo testamento, uma doutrina completamente diferente Иисус, daquela que se vivia na época. Иисус установил новую доктрину, Новый Завет. Это отличалось от той доктрины, которой жили в то время. E os apóstolos perseveravam nessa doutrina que receberam do Senhor Jesus. И апостолы, они пребывали в той доктрине, которую они получили от Господа Иисуса. E nós, amados, perseveramos na doutrina que recebemos do Senhor Jesus. И мы, возлюбленные, мы пребываем в той доктрине, в том учении, которое мы получили от Господа Иисуса. Através do seu Espírito Santo. Через Его Святой Дух. Então, veja só o detalhe. Aquela igreja inicial, a igreja primitiva, ela tinha uma responsabilidade e uma missão. Итак, смотрите, эта ранняя церковь, она имела определенную миссию, определенную ответственность. Anunciar ao mundo que Jesus estava vivo. Они возвещали миру о том, что Иисус, Он живой. Ele tinha ressuscitado e estava vivo. Он воскрес, Он живой. Nós, como a igreja, a última igreja, И мы, a как последняя igreja de церковь, Filadélfia, как церковь Филадельфии, nós também temos uma missão. у нас также есть миссия. Anunciar ao mundo que Jesus voltará. Возвещать миру о том, что Иисус, Он вернется. Mas a doutrina é a mesma. Não Но mudou. доктрина МС, окей? Доктрина одна, Conseguiu entender? a última palavra eu perdi. A doutrina é a mesma, ela não mudou. Доктрина одна и та же, она не поменялась. Então vamos lá. Eu quero um dos irmãos pode até abrir o microfone e falar. Me citem uma doutrina da obra do Espírito Santo. Uma doutrina. И я сейчас попрошу кого-нибудь из братьев или сестер включить микрофон и сказать, назовите мне только одну какую-нибудь доктрину из работы Святого Духа. Qualquer irmão pode abrir e falar. Uma doutrina apenas. Любой из вас может открыть и сказать. Ficou na sua escolinha, né? Bom? Можете сказать, да? Церковь тела. Falou. Igreja Corpo de Cristo. Amém. Glória a Jesus. Amém. Slava Igreja Isusu. Corpo de Cristo é fundamental, né? Sem corpo nós não venceremos.
Аминь – это фундаментальная доктрина, потому что без тела Христова мы не можем победить. Vamos citar outras doutrinas. Давайте другие доктрины назовем. Clamor pelo poder do sangue de Jesus. Молитва, взывание о силе крови Иисуса. Dons espirituais. Духовные дары. Batismo com o Espírito Santo. Крещение Духом Святым. Palavra revelada. Открытое Слово. Os recursos da graça, a aplicação dos recursos da graça na vida do crente, né? Ресурсы благодати, применение ресурсов благодати в жизни верующего. Então, estou dando aqui alguns exemplos de doutrina. Это примеры доктрины. Podemos citar outros. И мы можем другие назвать также. Agora, o mais importante é que nós que aqui estamos possamos perseverar nessas doutrinas. А сейчас самое важное, что мы, кто находимся здесь, что мы могли пребывать в этих доктринах. Quem valoriza a doutrina e pratica não será derrotado. Кто ценит доктрину, кто ее практикует, тот не будет в поражении, не останется пораженным. Se você valoriza e ama esse entendimento do clamor pelo sangue de Jesus, Deus nunca vai te desamparar, porque o Senhor Jesus derramou seu sangue para nos dar salvação. Если ты любишь и применяешь это учение о силе крови Иисуса, то Господь никогда тебя не оставит, потому что Господь дал нам эту кровь Иисуса для спасения. Esse mistério do sangue que revela a operação do Espírito Santo no meio da igreja, isso é maravilhoso. Isso aí é um entendimento extraordinário. И это понимание о крови Иисуса – это очень особое, важное и учение, которое очень важно для церкви. Cada que pratica essa doutrina tem uma experiência para contar. И каждый, кто практикует эту доктрину, он имеет какое-то свидетельство, чтобы поделиться. Amém, amados? Então, perseveravam na doutrina dos apóstolos. É importantíssimo para nós. Аминь, дорогие. То есть они пребывали в доктрине, в учении апостолов. Это очень важно для нас. Mas perseveravam também na comunhão. Но также они пребывали и в общении. Bom, e essa expressão comunhão, né, ter tudo em comum, é uma expressão que até certo ponto foi deturpada por algumas pessoas. И это выражение, общение, то есть иметь что-то общее, это выражение, оно deturpado, qual é outra palavra? Deturpada entendi. То есть оно было извращено некоторыми людьми, это понимание общения, eu entendi. Então, o que acontece, irmãos? A comunhão não é comunismo. Comunhão é comunhão com Deus, comunhão entre os irmãos através da operação do Espírito Santo. Итак, что такое общение, братья и сестры? Общение – это не коммунизм. Общение – это общение с Богом, с братьями и сестрами в Духе Святом. O pastor Judeu te falava muito sobre isso, né? Alguns filósofos entenderam que a comunhão era o comunismo. Tem em comum alguns aspectos da vida, até da sua liberdade, da sua expressão, do seu recurso material, mas isso não é comunhão, isso aí é outra coisa. Пастор Жидлачи много об этом говорил, что многие философы, они исказили это понимание общения, они считали, что общение – это коммунизм, когда люди имеют что-то общее, даже какие-то общие материальные ресурсы, но это не то общение, о котором говорится здесь в Библии. Isso é inclusive os filósofos, né, desse tempo, falam muito sobre isso, sobre essa comunhão errada. И многие философы того времени, они говорили много об этом неправильном общении. A comunhão que nos interessa é uma comunhão pura. То общение, которое нас интересует, это чистое общение. É uma ação do Espírito Santo que nos liga uns aos outros e ao Senhor. Это действие Духа Святого, которое связывает нас друг с другом и с Господом. Por exemplo, quando você está num culto, debaixo do poder do sangue de Jesus, vivendo aquela comunhão, todas as coisas são possíveis. Например, когда вы на богослужении, вы под силой крови Иисуса, вы живете этим общением, тогда все возможно. Então, num culto, veja só, interessante, né? A comunhão, você está num culto, naquela comunhão com o Senhor, a igreja está louvando, está orando, ali os anjos estão ministrando o tempo inteiro. Итак, смотрите, когда вы на богослужении, когда вы
в общении с Богом, вы прославляете Бога, тогда ангелы Божьи, они действуют на протяжении всего этого богослужения. Há também operações de curas e maravilhas. Есть также действия, в это время происходят исцеления и чудеса. Na comunhão, Deus está abrindo uma porta lá que uma pessoa precisa, algo impossível. И в общении Господь открывает двери, в которых нуждается определенный человек, что-то, что было невозможным. E é algo tão especial que até mesmo o pecador nessa comunhão, ele se arrepende, entrega sua vida a Jesus. И это настолько что-то особенное, что в этом общении грешник, он кается, и он отдает свою жизнь Иисусу. Então, quem vive na comunhão vê Jesus vivo, que é o maior benefício da ressurreição dele, é a Итак, comunhão. Итак, кто живет в общении, тот видит Иисуса живого, потому что самое большое благословение Его воскресения – это общение. Amém, queridos? Аминь, дорогие. Mas também eles perseveravam no partir do pão. Но также они пребывали и в преломлении хлеба. O pão aqui nós podemos entender por vários aspectos. И хлеб мы можем понимать здесь в различных аспектах. O pão também é o corpo, né? Jesus falou assim, esse pão é o meu corpo que é partido por vós. Хлеб – это также тело. Иисус сказал, что этот хлеб – это тело мое за вас сломимое. O pão também é a palavra, né? И Que хлеб – это также alimenta a alma do слово. homem. Хлеб – это также слово, которое питает душу человека. Esse aspecto do partir o pão aqui também fala da assistência aos И, novos, aqueles que vão chegar. и это преломление хлеба, оно также говорит об заботе о новых людях, которые приходят в церковь, чтобы им помогать и молиться о них. Também fala da evangelização. И это также говорит о евангелизации. Então, o aspecto de partir o pão é uma preocupação até com quem não tem, né? Eu lembro lá no texto, né? Comer as gorduras, beber as doçuras e enviar porções aos que não têm nada preparado para si. И вот этот вопрос преломления хлеба, он имеет также такой смысл, что делиться нужно с теми, кто не имеет. В Библии есть текст, который говорит, что нужно также давайте тем, отправляйте части тем, у кого нет, кто не имеет. E o Senhor tem nos alertado sobre a evangelização de uma forma. Eu estou há 34 anos na igreja, eu nunca vi o Senhor dar tanta ênfase à evangelização. И Господь в это время нам очень много говорит, делает большой акцент на евангелизации. И я 34 года в церкви, и я никогда не помню, что Господь настолько много говорил нам о евангелизации, как сейчас. E o Senhor está enfatizando é porque Ele quer salvar vidas. И Господь, Он делает акцент на этом, потому что Он хочет спасать людей. Amém, queridos? E por Аминь, último дорогие. aqui, as orações. И в конце они пребывали в молитвах. Então, irmãos, tudo que você precisar, Так, coloca diante do Senhor. итак, братья и сестры, все, в чем вы нуждаетесь, вы переносите это Господу. Tudo. Você está precisando de algo? Ore ao Senhor. Все, если вы нуждаетесь в чем-то, помолитесь Господу. Há umas 2 semanas atrás, eu tive uma experiência. Чуть более 2 недель назад у меня был опыт, было свидетельство такое. Eu não sei nem se eu contei isso aqui já para os irmãos, eu acho que não. Я не помню, рассказывал я вам это или нет, кажется, что нет. Aqui eu estou responsável por algumas igrejas, aqui nessa região aqui que eu moro. В этом регионе, где я живу, я ответственен за несколько церквей. Aí eu estava em casa e comecei a receber ligações. Ligou uma senhora precisando de oração. И я был дома, и мне начали поступать звонки. Одна сестра, она просила о том, чтобы за нее помолиться. Aí daqui a pouco ligou outra. И потом, через какое-то время, сразу другая сестра позвонила. Aí daqui a pouco um outro pastor me ligou também sobre algo que tinha que ser feito. И потом мне еще один пастор позвонил, сказал, что что-то нужно сделать. E foi outro, e outro, um atrás da outra. Eu fiquei aproximadamente umas 4 horas falando, sem parar no telefone, dando assistência. И потом другой. Так вот получилось, что я около 4 часов практически без остановки был просто на телефоне и молился за людей. E acabou ali, eu já entrei numa reunião dessas que a gente participa com o pastor Alexandre Gueiros.
И потом уже закончились эти звонки, и я пришел на другое собрание, где был пастор Александр Гейрос. E eu fiquei, aquele dia, eu fiquei pensando, falei, Senhor, as necessidades hoje, elas são muitas, né? As pessoas estão precisando de uma bênção. И я в этот день думал так, что Господь, столько же нужд у людей, люди нуждаются в благословении. Aí o Senhor me lembrou algo И Господь мне que кое-что todos nós напомнил, sabemos. напомнил мне что-то, что мы все знаем. Falou assim, ó, o meu povo precisa exercer o seu sacerdócio. И Господь мне сказал так, что мой народ, он должен исполнять свое священство. E aí nós começamos a trabalhar isso com a igreja. Irmão, você exerce o teu sacerdócio. Você vai exercer o teu sacerdócio. Мы начали говорить об этом в церкви, что мы должны исполнять свое священство. E o Senhor deu uma revelação, achei que muito interessante. И Господь дал откровение, я думаю, что очень интересное. Nas nossas madrugadas que nós fazemos, На наших предрассветных молитвах, которые мы проводим, Ele falou assim, ó, vocês vão deixar um tempo maior para aquela oração silenciosa no final da madrugada. Господь сказал так, что вам нужно планировать больше времени для вот этой тихой молитвы, когда каждый про себя молится в конце предрассветных молитв. E ali o povo vai orar o seu motivo pessoal e eu vou operar. И тогда каждый из людей, кто на этой предрассветной молитве, будет про себя молиться о личных нуждах, и я буду отвечать. Louvado seja o Senhor. Да будет прославлен Господь. Porque, amados, veja só, são vários aspectos, né? A nossa madrugada, nós fazemos uma madrugada pelo Zoom de segunda a sexta e sábado presencial. Итак, братья и сестры, мы в нашем регионе проводим предрассветные молитвы с понедельника по пятницу через Zoom онлайн, а только в субботу у нас предрассветная молитва, она в здании церкви. Nossa madrugada pelo Zoom tem mais ou menos umas 70 pontos ligados, 70, mais ou menos, uma média, assim, uma média. В среднем на предрассветные молитвы подключается где-то 70 человек у нас через Então, Zoom. veja só, você tem um grupo ali que se reúne às 6 horas para orar pelos motivos gerais, motivos da igreja, motivos locais. Итак, смотрите, у нас есть группа, да, которая собирается в 6 часов утра для того, чтобы молиться каждый день об общих каких-то нуждах, о нуждах нашей поместной церкви. Oramos pelos enfermos, idosos, pelas grávidas também, motivos aqui. Мы молимся за нужды церкви, мы молимся за пожилых людей, за больных людей, за беременных сестер. Aí o senhor falou assim, mas também nessa madrugada vocês vão ter um tempo maior para colocar o teu motivo pessoal. Veja só que bênção isso. Смотрите, и Господь тогда нам проговорил, что вот на этой предрассветной молитве вы должны выделить побольше времени для того, чтобы помолиться за личные нужды. Какое-то благословение. Então muitos começaram a aprender a falar com Deus o que você precisa. И многие начали учиться тому, чтобы говорить с Богом о том, в чем вы нуждаетесь. E o Senhor começou a operar de uma forma especial nesse assunto, amados irmãos. И, возлюбленные братья и сестры, Господь по-особому начал действовать в этом вопросе. Aí a igreja, ela começou a ver sinais. Um irmão falou assim, pastor, eu estava andando na rua e o senhor falou comigo assim, coloca o teu motivo diante de mim, eu quero atender. И Господь начал различные знамения давать. Один брат говорит, что я шел просто по улице, и Господь проговорил ко мне, помолись об этой нужде мне, и я отвечу тебе. Às vezes a gente está intertido vendo uma situação, rede social, e não tem um tempo para colocar o teu motivo diante do Senhor, você poder falar ali, Senhor, estou precisando disso, abre essa porta, e também orar pelos outros, né? Aquela irmã que precisa de uma bênção, às vezes falta tempo. Иногда люди, у них есть время на то, чтобы посмотреть какие-то вещи в социальных сетях, но нет времени для того, чтобы помолиться Богу и сказать, принести Богу свои нужды и помолиться за нужды братьев и сестер, потому что вы знаете, кто-то нуждается в том-то, помолиться за других братьев и сестер. Os homens são limitados, até detalhe, né? Nós não, como é que a gente vai resolver o problema das pessoas? Nós vamos orar e Deus vai operar, é isso. Потому что мы, люди, мы ограничены. Мы можем подумать, как же мы можем решить проблемы других людей. Мы можем молиться, и Господь будет действовать вот так.
Bom, irmãos, e essa experiência eu estou compartilhando com os irmãos. Façam, orem ao Senhor. Está precisando de algo impossível? Vá para a madrugada para orar, o impossível vai acontecer. Итак, если вы нуждаетесь в чем-то, что кажется, что это невозможно, принесите это перед Господом, встаньте перед рассветом, помолитесь, и Господь вам ответит. Amém? Аминь. Eu tenho até uma frase, uma aula que foi dada no Manaim recentemente. Я вспомнил даже один урок, который мы передавали в Манаиме недавно. Tem uma frase lá muito especial. И там говорилась одна фраза очень особая. O impossível se transforma em experiências e testemunhos pela oração. То, что невозможно, оно превращается, оно благодаря молитве, то есть невозможное благодаря в молитве, оно превращается в свидетельство. É impossível, você orou, então você vai testemunhar da vitória que Deus ele fez. То есть у вас есть что-то, что кажется невозможным, вы помолитесь, и потом вы будете свидетельствовать о той победе, которую Бог сделал. Irmãos, encerrando essa mensagem. Братья и сестры, заканчивая эту проповедь, Perseverem. пребывайте. Tomem posse dos benefícios da obra. И используйте благословения, которые есть в Божьей работе. Se você vive a obra na sua plenitude, ela é leve, ela é suave. Потому что если жить в Божьей работе, в ее полноте, то она легкая, она мягкая. Tome posse dos benefícios da comunhão na sua vida, no seu casamento, na sua família. Используйте те преимущества, которые есть благодаря общению в вашей семье, в вашем браке. То есть используйте это общение как благословение. Parta o pão. Parta o pão. Разделяйте хлеб. Ore pelas pessoas. Ore pelos que precisam. Dê assistência. Молитесь за людей, которые нуждаются, оказывайте попечение. Busque ao Senhor, busque no Senhor colocar os seus motivos diante de Deus. Ищите Господа, приносите свои нужды перед Богом. Mas não deixe de orar, por exemplo, pelo seu pastor, pelos diáconos, pelas irmãs, por todos. И не забывайте молиться за вашего пастора, за диаконов, за всех других членов. Talvez quem mais precisa de oração na igreja é o ministério. Мне кажется, наверное, кто больше всего нуждается в молитве в церкви, это пастор. Ame a obra, ame a volta de Jesus, ame isso. Coloque seu coração nisso. Любите Божью работу, любите пришествие Господа Иисуса, вкладывайте в это сердце. Você vai se sentir muito mais feliz. И вы будете себя чувствовать намного более счастливыми. E a obra do Senhor será edificada. Louvado seja o nome do Senhor. И Божья работа, она будет созидаться, слава Господу. Amém. Essa palavra, irmãos. Аминь, это Se algum слово. pastor tem algum dom. Если дары кого-то из пасторов. Eu mudei o lugar aqui. Na visão, eu via que uma mulher, ela estava muito entregue a um serviço, a um trabalho de tecer uma coxa de linha, uma coberta de linha. В видении была показана одна сестра, которая очень была посвящена работе для того, чтобы ткать одежду из льна. E naquele trabalho dela, ela dispunha de 4 cores de linhas para executar o seu trabalho. И в этом труде она использовала нити 4 цветов в этом труде. Ela tinha o branco, o azul, o vermelho e o amarelo. Были цвета белый, синий, красный и желтый. E ela fazia aquele trabalho com muita atenção, porque em cada detalhe ela tinha que usar uma cor. И эта сестра это делала с очень большим вниманием, потому что в каждой детали она должна была использовать определенный цвет. E era um trabalho que ela fazia com muito zelo, com muito cuidado. И этот труд она совершала с большой ревностью, с большой заботой. E eu percebia que naquele período em que ela estava executando o trabalho, ela clamava, muitas vezes ela até parava o trabalho para interceder
E ela И, não estava intercedendo por ela simplesmente. и когда она трудилась, я видел, что она очень много раз останавливалась для того, чтобы молиться, взывать и быть ходатаем, но она молилась и ходатайствовала не за себя. A intercessão dela era por toda a igreja, Она ходатайствовала за всю церковь, porque ela se lembrava da palavra do Senhor que dizia que o Senhor mudou a sorte de Jó quando ele orava pelos seus amigos. потому что она помнила то слово, которое Господь сказал Иову, что Бог изменил его судьбу, когда он молился за своих друзей. E então vinha uma palavra dizendo assim: mesmo ainda quando o corpo do meu filho não era conhecido, Pode continuar? ainda quando o corpo do meu filho não era conhecido, eu mesmo visitava os meus servos. E no qual sentido o corpo do meu filho não era conhecido? O corpo de Cristo, Ah, igreja. o corpo de Cristo. O corpo de Cristo, porque no Velho Testamento não tinha o corpo de Cristo, né? Entendeu? Entendi. Мгм. И было такое слово, что Бог сказал, что даже когда не знали тело моего сына, то есть в Ветхом Завете, когда Иисус еще не пришел на землю, я все равно посещал своих слуг. Mas vós fostes batizados em um só corpo, Но вы были крещены в одно тело. que é o corpo do meu filho. И это тело моего сына Иисуса. Aí passou a visão. И закончилось видение. Amém, glória a Jesus, né? Então, eu quero só falar o seguinte, essa mulher pode ser até igreja, né? Аминь, слава Pode Иисусу. ser até igreja. Я могу сказать, что эта женщина, это может быть даже образ церкви. Eu não sei se os irmãos ali têm um trabalho das senhoras, porque essa expressão tecer colchas de linho é exatamente o trabalho das senhoras na igreja, aquele trabalho, aquele culto que é feito numa quarta-feira, por exemplo. Я не знаю, есть ли у вас в церкви служение сестер, когда сестры только собираются, потому что вот этот образ, когда происходит ткание, когда ткут какую-то ткань, Então, это как раз то служение, которое совершают сестры, допустим, каждую среду у нас. Então, vamos analisar aqui de uma forma geral, né? Então, esse trabalho, essas intercessões, né? Esse trabalho que ele tem o branco que fala da santidade ao Senhor. Итак, смотрите, мы давайте проанализируем. Вот этот труд, там есть цвета. Белый говорит он о святости Божией. O azul que fala do amor do Senhor. Синий говорит о Божьей любви. O vermelho que fala do sangue de Jesus. Красный говорит о крови Иисуса. E o amarelo que fala do poder de Deus. А желтый говорит о Божьей силе. Então, veja só, em santificação, vivendo sob o amor do Senhor, nós estamos lavados no sangue de Jesus e temos o poder para testemunhar. Итак, смотрите, когда мы живем в святости, мы имеем Божью любовь, мы омыты кровью Иисуса, и тогда мы имеем силу для того, чтобы свидетельствовать. E aí, essa irmã, ela ora constantemente ao Senhor e ela é muito sábia nisso. Eu vou explicar aos irmãos por quê. И эта сестра, она молится постоянно Господу, и она очень мудрая. Я объясню вам почему. Quando você ora por alguém, Deus vai levantar pessoas para orar por você. Потому что когда вы молитесь за кого-то, Бог поднимет людей, которые будут молиться за вас. Porque a igreja é corpo. Потому что церковь – это тело. Lógico que você também vai colocar os teus motivos diante do Senhor. Isso aí é óbvio. Логически это очевидно, что вы будете молиться также о своих нуждах, конечно. Mas a intercessão é a transmissão de vida. Но когда мы ходатайство – это передача жизни. E a experiência que Jó teve no passado foi uma experiência similar, né? И опыт, который был у Иова в прошлом, это похожий опыт. Porque ele orou pelos seus amigos que naquele momento eram quase inimigos dele, os acusava, falava de coisas, entendia que ele tinha pecado com o Senhor, e ele ali venceu e orou por eles. Потому что он молился за своих друзей, которые практически как враги были ему, потому что они его обвиняли, они говорили, что он согрешил перед Богом, но он смирился, он помолился за них.
A oração, amados, ela é tão poderosa que quando você ora com todo o seu coração, debaixo do sangue de Jesus, o Senhor cura até feridas do seu coração. Братья и сестры, молитва, она настолько сильная, что когда вы молитесь под защитой крови Иисуса, молитва настолько сильная, что она даже может исцелять раны в вашем сердце. Tira mágoas, tira lembranças antigas. Она забирает обиды, прошлые воспоминания. Então, eu entendo que é isso que o senhor está falando aqui, né? Naquela época não tinha corpo, mas Deus já visitava os seus servos, né? Agora a gente tem corpo. Я понимаю, это то, что Господь говорит, потому что в прошлом Ветхом Завете не было тела, но сейчас есть тело Христово, и Господь Он посещает своих слуг. Amém. Аминь. Mais algum dom você tem, Ricardo? Uma coisa? Visão, durante a mensagem, eu via, Sacha, vasos de barro sendo feitos por mãos. Во время проповеди я видел сосуды из глины, которые делались руками. Era naquela roda, né, que tinha aquela roda, e as mãos iam fazendo vasos de todo tamanho. И это делалось на кружале, и там производились сосуды различных размеров. E todos esses vasos passavam depois por um fogo, por uma fornalhazinha de forno, passava pelo fogo para secar. И вот эти все сосуды, они потом проходили через огненную печь для того, чтобы там высохнуть. E eu via que os irmãos de Samarcã recebiam esses vasos na igreja. Я видел, что братья и сестры из Самарканда получили эти сосуды в церкви. E eles tinham óleo nas mãos, azeite, para botar no vaso, para eles não racharem. И у вас был елей в руках, чтобы положить его в эти сосуды, для того, чтобы сосуды не потрескались. Foi essa a visão, pastor Nário. Такое видение было. Eu entendo que aí, eu não sei se o pastor Edilson quer comentar, você está meio ruim de falar, né? Mas aqui eu entendo que está falando de pessoas novas que Deus está preparando para trazer. Я понимаю, что в этом видении Господь говорит о новых людях, которые Господь готовит, чтобы привести их в церковь. E a melhor assistência é o óleo, né? И лучшее попечение – это елей. Onde que a pessoa ela é batizada com o Espírito Santo, o Senhor derrama poder, fala por dons, ela se define pelo Senhor. Когда человек он имеет опыт с Духом Святым, когда Господь говорит через духовные дары, тогда этот человек принимает решение остаться с Богом. Pastor Então, Nário, assim, eu estou entendendo. Oi, pastor. Pois não. eu estou entendendo também, aí nessa mesma direção, e pensando o seguinte, imagina o seguinte, pode falar. Я понимаю тоже это видение и хочу сказать следующее. Que na realidade, o senhor está mostrando que as vidas vão chegar nessa última hora já prontas, né? Com batismo com o Espírito Santo, com dons espirituais. Quer dizer, a visitação do Espírito Santo vai ser plena. Nós não vamos ter mais gente. Pode continuar. Господь показывает, что Он в это время будет приводить людей уже, которые приготовлены для того, чтобы получить крещение Духом Святым, чтобы иметь опыт с духовными дарами, будет полноценное действие Святого Духа. É muito comum a gente ver na religião as pessoas ficarem mendigando oração. Ora por mim, por isso, por aquilo, né? Это очень обычно, когда в религии мы видим людей, которые попрошайки выпрашивают молитву. Молитесь за это, за это, за это. Mas quem está no corpo, o sangue está circulando, está nutrindo, está purificando e, ao mesmo tempo, também está operando para dar a cada um também segundo a vontade do Senhor, não é? Но когда человек в теле, тогда кровь, она питает, кровь, она очищает, и в то же время она дает необходимое, чтобы быть в Господе. O Senhor faz de nós um povo destemido, né? Um povo determinado a viver dos benefícios da salvação, né? Господь делает из нас народ, который готов, чтобы жить и питаться благословениями спасения. Desculpa aí, pastor Nário, parece que eu te interrompi alguma coisa aí, né? Прошу прощения, пастор Найер, если я перебил. Terminei já, era isso que eu queria colocar. Estamos realmente aqui aguardando o seu discernimento, porque Amém. É isso aí mesmo, pastor. Porque, veja só, o Senhor, o senhor tem pressa, né, pastor? Você tem pressa, você quer salvar. A pessoa que vai vir rápido. Não é mais como antigamente, se demorava muito, agora é tudo mais rápido, porque a volta de Jesus está aí, né?
Não Аминь, tem esse Господь. negócio mais de recém-convertido durante 2 anos, não. Não tem Господь, tempo para... Exatamente. Господь уже Exatamente. Он спешит, чтобы спасать людей, и уже это не так, как в прошлом. Уже не будет таких ситуаций, что вот новообращенный, он уже 2 года новообращенный. Нет, сейчас будет все намного быстрее. Aleluia. Amém, queridos. Amém. Amém. Pastor, o senhor me deu uma revelação Pronto. para que os irmãos tenham um pequeno período de oração silenciosa, alguns Amém. segundos, para Amém. encerrar. Então, pode Amém. avisar, Sasha. Давайте, Господь мне дал откровение, чтобы сейчас у нас была тихая молитва, когда каждый про себя помолится. Какое-то Glória a короткое Deus. время, давайте сейчас про себя помолимся, а после этого мы закончим E молитвой. após a gente vai encerrar. И потом мы закончим. Поэтому сейчас помолимся. Glória a Deus. Amém. Amém. Aleluia. Aleluia, Senhor. Аминь, аллилуйя. Ei, Deide miai, Koldeanda sobre Mahaisi. Miai, sobre Rai, sim. Filhos Miai, amados, sobre Rai. Возлюбленные дети, a minha mão poderosa моя сильная рука, O Mihai, sobre Rai. está sobre vós nesta hora, она над вами в это время. Deire anda lahas. e eu derramo do batismo com o Espírito Santo Я изливаю крещение Святым Духом O Mihai, sobre sim. sobre alguns de vós, на некоторых из вас, Miai, sobre Rai. dando-vos alegria e comunhão. даруя вам радость и общение. Oriai, sobre Rai, Mas sim. também vos digo, Но также вам говорю, Mihai, sobre Rai. nesta semana que entra, estou operando livramentos, на этой неделе, которая наступает, я буду совершать освобождение. E Rei, Sadri, sobre Rai. alguns lembrarão desta profecia e glorificarão o nome do Senhor. И некоторые вспомнят об этом пророчестве и прославят имя Господа. Sobre Rei, sim, sobre Rai. E a ti, meu filho, eu deixo uma palavra. И тебе, мой сын, я говорю слово. De Rai, sobre Eu te Rei. chamei para ser um trabalhador na minha obra. Я призвал тебя, чтобы ты был тружеником в De моей Rai, работе. sobre E Rai, sobre Rai, sim. Prepara-te Отделись De e Rei, anima-te, и ободрись, de Mihai, porque sobre Rai. a obra tem uma recompensa. потому что есть вознаграждение за De работу. Rai, sobre Rai. Assim diz o Senhor. Oh, Aleluia. Так Glória a говорит Господь, Jesus. аллилуйя, слава Иисусу. Louvado seja o Senhor. Graças a Deus. Да будет Aleluia. прославлен Grande é o Господь, teu слава nome, Богу. Senhor. Великое Твое имя, Amém. Господь. Senhor Deus, te exaltamos por essa palavra que o Senhor deu aqui aos teus servos, Glória a pela Deus. participação da igreja, Senhor. Благодарим Тебя за слово, Meu которое Ты дал Pai. Твоим слугам, за участие церкви, Господь. Exaltamos pelo visitar do Senhor nesse momento. Aleluia. И мы восхваляем Тебя за Твое посещение в это время. Aceita o nosso culto como um louvor, Senhor. Прими Amém. наше служение как хвалу, Господь. De Rai, E em teu nome nós dizemos, Senhor, И во имя Твое мы говорим, Господь, que a graça do Senhor Aleluia. Jesus, чтобы благодать Господа Иисуса, Graças a Deus. o amor de Deus Pai, любовь Бога Отца, Aleluia. a comunhão do Espírito Santo общение Духа Святого repouse sobre vós, amados irmãos, было над вами, возлюбленные братья и сестры, desde agora e para sempre. сегодня и Amém. всегда.